Привет, друзья! С вами рубрика «Зачем платить больше?». Итак, на Новый год я всегда мечтал себе иметь в квартире камин. Лежишь, огоньки так завораживают, ты смотришь что-то по телевизору, а оно внизу греет, тепло, и еще и там запах дерева. В городе это сделать очень сложно, поэтому я решил сделать все-таки декоративный, такой фальш-камин, как говорится. Собрал у себя материал, который нашел: пенопласт, картон, клей, белая краска. Это все у меня было, ничего не покупал отдельно, дополнительно. То есть, как вы видите на картинке, я взял пенопласт, порезал его по кускам и склеил, чтобы держалось. И после того, как склеили пенопласт, я нарезал из картона такие кирпичики, как бы. Повырезал размерно и тоже наклеил их сверху на пенопласт. Далее все это я покрасил белой краской. Все. На этом как бы такие грязные работы закончились. После чего украсить все, что у вас есть на Новый год. Свечи, дождики и всякие новогодние фишечки. Так что всем желаю хорошо провести Новый год, встретить Рождество Христово и не болейте, будьте здоровы, всего хорошего. С вами рубрика «Зачем платить больше?» и я, ее ведущий Барбьеру Сергей. Всего доброго.